вас всем добрый день, доброе утро, дорогая церковь. И сегодня значимый день, да? К сожалению, значение в этот день люди вкладывают разное. Кто-то сегодня прям, как говорится, все делает для того, чтобы оказаться на кладбище. Я так понимаю, это самое скучное время или самое скучное место, где можно оказаться сегодня. Вы здесь, друзья? Потому что Бог, Он не Бог мертвых, а Бог живых. И церковь, это церковь столпа утверждения истины, и это время надо посвятить и отдать Господу. Сегодня мне один брат звонит и говорит: пастор, я сегодня не приеду. Ну, понятно, он недавно, можно сказать, уверовал, да, и еще вот эта культура родственников, знакомых, она, видать, давлеет. И он говорит: мы поедем на могилки, да. Но я бы хотел сказать, что в этот день Господь приготовил для нас не могилу. В этот день Господь приготовил для нас Царство Божие в Духе Святом. Аминь. Царство Божие в Духе Святом. И день Пятидесятницы или день Троицы, да, сегодня, любой человек знает, что сегодня Троица, будь это верующий или неверующий, потому что этот праздник, он пропитан нашей культурой, да. Всегда мы знали, что есть Троица, всегда мы знали, что есть Пасха, всегда мы знали, что есть Рождество. Независимо от того, что мы не ходили в церковь, мы знали, что есть такой праздник, и что-то в этот день происходит с людьми. Почему-то все стекались в храм, в церковь, да, и люди приходили и как-то проявляли, не знаю, любовь или свое понимание, религиозное понимание, да, к этому дню. Но Бог через Слово Божие нас обучает, наставляет и говорит, что нужно делать в этот день. Скажи на это аминь. Надо в этот день просто прославлять Господа, поклоняться Ему и славить Его. И сама по себе Троица – это день, когда сошел Дух Святой. И это уникальный день, потому что Дух Святой – это Бог, которого мы не видим, но который проявляется в жизни человека на явном действии, или явно он проявляется в нашей жизни, да, и это происходит по таким некоторым объяснениям, да. Во-первых, Дух Святой – это сила, Дух Святой – это огонь, и вообще Дух Святой – это Бог, у которого есть абсолютная власть, и Дух Святой конкретно Господь в духовном мире, скажи на это аминь. И Дух Святой, Господь в твоем теле, в твоем сердце, если ты Его призовешь в истине. И Дух Святой – это Господь в каждой твоей ситуации, где бы ты ни находился, что бы ты сегодня ни делал в этой жизни, да, Бог Духом Святым благословляет тебя во имя Иисуса. В Писании написано, что никогда Писание нельзя разрешить самому собой, потому что все Слово Божье, оно написано человеком под водительством Духа Святого. И я хочу сказать, что когда я раньше смотрел в книгу, Библию, то я смотрел в книгу, видел фигу. Но когда пришел Дух Святой, то Дух Святой это как переводчик, который сегодня объясняет для меня, что написано в этом слове. И знаете, действительно, Господь открывает тайны боящимся Его, и завет свой открывает им. Действительно, Слово Божье, оно открывается и будет открываться человеку, который знает, что Дух Святой написал Писание. И тогда Дух Святой будет говорить твою жизнь во имя Иисуса Христа, и Слово Божье начинает жить для тебя в твоем сердце. И давайте откроем для начала Евангелие от Иоанна, 4 главу. Давайте откроем Евангелие от Иоанна, 4 главу. Также Библия говорит о том, что идет Дух Святой еще в книге Иаиль. То есть это за несколько лет, сотни, тысячи до того, как пришел вообще Иисус Христос. И после рождения Иисуса Христа, когда Он вознесся, на 50-й день сошел Дух Святой. Это описано в книге Деяния 2 главе. Но сам по себе Дух Святой, да, это Бог, это личность, которая имеет три составляющих. Он имеет чувства, Он имеет знания и Он имеет волю. И что касается чувств, знаете, когда человек переживает Духа Святого, то апостол Павел говорит так: «Свидетельствует во мне совесть моя в Духе Святом». Когда человек встречается с Духом Святым, то тогда его совесть приобретает Бога, именно Духа Святого. И уже, знаешь, даже ты подумаешь плохо, и уже тебе плохо. Вы здесь, друзья? Потому что совесть твоя находится в Духе Святом. Я уже не говорю о каких-то других вещах, чтобы реально сделать какой-то действенный грех. Затем также мы читаем, что у Духа Святого есть знание.
И Деяния 5 глава нам говорит, что однажды там Анания, Сапфира, да, они продали свою дачу, проще говоря, и пришли к апостолам. И, в общем, преувеличили или обманули апостола Петра. Сказали, что продали, знаешь, дачу, допустим, там, или дом, свое имение, да, за какую-то сумму, и я не знаю, в каком проценте, или, может быть, они сказали, что это всю сумму им принесли, но Петр говорит: ты что, Анания, решил солгать Духу Святому? И в Писании написано: он умер, Анания. То есть мы видим, что Дух Святой знает все. За сколько ты продал и сколько ты принес. Дух Святой знает, чем ты занимаешься. Дух Святой знает желание твоего сердца. В Писании написано: еще слова нет на твоем языке, Дух Святой уже его знает. То есть ты только помыслил, Дух Святой все знает. Потому что Он все проникает и глубины Божьи. Если Дух Святой, Он это Бог, то, естественно, так как мы Его творение, то Дух Святой в совершенстве знает наше мышление, наши сердца и вообще наши желания. И третье, у Духа Святого есть воля. Что касается Его воли, в Писании написано так. Знаете, вот насколько у меня есть воля. И моя воля, знаете, она несовершенна. Я своей волей не могу сделать то, что делает Бог. Но именно Дух Святой и Его воля, ей подвластно все. И Писание даже говорит так: когда бесы изгоняются, значит, Царство Божие в Духе Святом достигло вас. Вы знаете, бесы, они боятся только власть. Потому что за властью стоит сила и стоит воля. И именно Дух Святой – это Бог власти, Бог силы, Бог, который уничтожает грех. И когда человек исполняется Духа Святого и знает и познает Духа Святого, то тогда эта власть приходит в него, эта воля приходит в него, это знание, чувство и желание благословения. И я вас благословляю, дорогая церковь, на то, чтобы вы знали о Духе Святом. И скажу простую вещь: Дух Святой живет в молитве. Ты спросишь, вот где рыба? Она в воде. Рыба, она в магазине для кого-то, да? Это уже так. Но если поймать рыбу, надо для этого сделать жертву, индивидуальную жертву. И вот Дух Святой, Он живет в молитве, и Дух Святой живет в Слове Божьем во имя Иисуса Христа. И Дух Святой живет в чистых сердцах во имя Иисуса Христа. И есть одно интересное Писание, да, это Иоанна 4 глава, когда мы читаем о событии, когда Иисус встречается с женщиной-самарянкой, которая не знала, естественно, Духа Святого, и некоторые такие вещи, они имеют благословенное учение. Давайте прочитаем Иоанна 4 глава 7 стиха. Это Иисус со своими учениками пришел к колодцу, ученики удалились купить пищи. И прочитаем 7 стиха. «Приходит женщина из Самарии почерпнуть воды, Иисус говорит ей: дай мне пить, ибо ученики его отлучились в город купить пищи. Женщина самарянская говорит ему: как ты, будучи иудей, просишь пить у меня, самарянки, ибо иудеи с самарянами не сообщаются. Иисус сказал ей в ответ: если бы ты знала дар Божий, кто говорит тебе: дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую». И на этом пока остановимся. Мы видим, когда Иисус встретился с этой женщиной, то Он попросил у нее попить. Он у нее попросил попить простой воды. Но на тот момент Иисус, Он был еврей, был иудей, а самаряне – это иноплеменный народ, который жил также на той земле, и у них была разная вообще культура, разная национальность, и более того, самаряне – это язычники, да, иноплеменный народ, а иудеи – это люди, чтущие единого Бога. И на основании этого происходило то, что эти народы между собой не общались, потому что евреи верили в единого Бога, поклонялись Ему, и тот Бог, в которого они верили, он говорил: не сообщайтесь с халдеями, не сообщайтесь с язычниками, которые поклоняются, чтобы не совратиться вслед их богов. И мы видим, что здесь они встречаются, когда Иисус попросил у нее пить, да, и она говорит: как ты ко мне обратился, потому что иудеи с самарянами не сообщаются. И знаете, а Иисус, Он же евангелист. Знаешь, для того, чтобы начать евангелизировать, надо сначала о чем-то поговорить. И вот вы видели вообще евангелиста? Ты ему о 5, он тебе все равно о 10. Ты ему там о своих проблемах, он тебе о Господе. Ты ему о своих трудностях в семье, он тебе о Господе. Ты о том, как что-то денег нет, он тебе все равно о Господе. Потому что он евангелист. Потому что все дороги ведут в Рим, к Иисусу Христу. И всякая ситуация, в которой ты сегодня находишься, туда надо привести или прийти Иисусу Христу. И тогда Бог благословит тебя. И мы видим, что
Иисус начал, как говорится, с ней разговаривать. И после этого, когда она обратилась к нему, что мы же не сообщаемся, Иисус ей говорит, знаете, такой вопрос в лоб. Если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. И здесь Иисус переключается на сверхъестественные отношения, или на сверхъестественное откровение, которое он имел в своем сердце. Он говорил о Духе Святом. И он ей говорит, если бы ты вообще знала, кто перед тобой стоит. И знаешь, порой мы встречаемся когда с человеком, который знает Бога. И если бы мы знали, что стоит за ним. А за ним стоит Господь. За ним стоит благословение, за ним стоит ответ на все твои проблемы, потому что тебе через него проговаривает Господь. И во имя Иисуса Христа. И когда Иисус говорит, если бы ты знал, кто говорит тебе, и что Он тебе даст, это дар Божий. Дар Божий. И я хочу первое подчеркнуть. Дух Святой – это дар Божий. Скажи на это аминь. Это дар. Дар. И чтобы этот дар пришел в твою жизнь, ты ничего такого не сделаешь сверхъестественного, потому что это приходит по любви. Дар Божий, дар Духа Святого приходит в нашу жизнь по любви, даром, по благодати. И первое значение Духа Святого – это дар. Это дар, это просто так, это бесплатно. За это Господь заплатил своей жертвой, потому что Бог излил на нас Духа Святого через Иисуса Христа. Потому что получить Духа Святого только можно от Иисуса Христа. Вы здесь, друзья? И тема сегодняшней проповеди называется так. Чтобы получить Духа Святого, надо познать Иисуса Христа. Чтобы получить Духа Святого, надо сначала узнать Иисуса Христа. Потому что Иисус Христос – это путеводитель к Духу Святому. И я тебе скажу, Иисус – это Слово. Иисус – это Слово. И чем тщательно мы исполняем Слово Божье, тем больше площадка для Духа Святого. Скажи на это аминь. Чем в Библии написано, я сокрыл Слово Твое в сердце своем, чтобы что делать? Не грешить. Чтобы не грешить. И когда всякий раз человек исполняет Слово Божье, то в Библии написано, Иеремеем 1:12 там написано так. Господь говорит, я бодрствую над Словом Своим. Другими словами, Дух Святой это как вертолет, который приземляется в сердце, где есть Слово Божье, основанием этого сердца. Скажи на это аминь. Основанием сердца твоего должно быть Слово Божье. И тогда Дух Святой будет жить в твоем сердце и пребывать, и владычествовать, умножаться. И тогда у тебя будет знание, чувство, воля, понимание Духа Святого, который будет огнем гореть в твоем сердце. И первое, что это дар. Следующий момент. Женщина, конечно, недоумевает. И женщина говорит ему, господин, тебе почерпнуть нечем, а колодец глубок, откуда же у тебя вода живая? И 12 стих. Неужели ты больше отца нашего Якова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его? И следующий, вы знаете, процесс. Когда мы приходим в церковь, когда мы приходим к Богу, когда мы слышим о Духе Святом, что это дар, то для нас все равно это что-то такое далекое и непонятно. Но когда эта женщина услышала о Духе Святом, она все равно не понимала, знаете, она все равно о своем, о земном. Она говорит, слушай, ты что, господин, тебе и почерпнуть нечем. Она опять думает, что какой-то он в воде говорит, и она говорит, что, как, интересно, просит у меня пить, потом говорит о какой-то воде, и кто говорит перед тобой, и она еще не в понимании, дальше она спрашивает, слушай, тебе и почерпнуть-то нечем, вообще ты о чем? И он ей говорит тогда, действительно, что Бог, знаете, как работает в нашей жизни? Через нашу веру. И мы ограничиваем доступ Духа Святого, потому что Дух Святой приходит по вере, скажи на это аминь. Духа Святого ты увидишь в своей жизни по вере личной. И когда эта женщина говорила, потому что у нее не было веры. У нее просто не было веры, что вообще она не понимала, потому что вера от слышания от Слова Божьего. Так как она иноплеменка, да, самарянка, да, она не знала Писания, да, но Писание говорит, что Бог пришел в ее жизнь. И, естественно, она не знает Слова Божьего, она не знает пророчества Иаиля, она не знает там откровения Иисуса Христа, она не знала Христа до этого. И, естественно, у нее был вопрос, так тебе почерпнуть нечем. То есть он ей опять о 10-м, она ему о 5-м, она ему о плотском. И смотрите, что делает Иисус в следующих стихах, 13 стих. Иисус сказал ей в ответ, всякий, пьющий воду сию, вожаждет опять. А кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделает в нем источники воды, текущей в жизнь вечную.
И мы видим, здесь Иисус говорит вновь о Духе Святом. Он говорит: дорогая, воду эту ты будешь жаждать всегда, а воду, которую я дам тебе, она сделает тебе источники воды живой, текущей в жизнь вечную. И знаете, вот познав Бога, человек переживает действительно реально в духовном мире Бога и переживает это в своем духе, в своем сердце, в своей душе, в своем теле. И я скажу, что мы в силу нашего возраста, в силу наших каких-то обстоятельств, да, мы взрослеем, мы живем. И где-то у нас, возможно, зрение уже похуже становится, где-то уже не так молоды, и выносливость теряется. Вот здесь, друзья, да? Где-то уже, и, как Павел говорит, внешний человек стареет, морщины появляются, но внутренний изо дня в день обновляется, да? То есть, действительно, процесс идет. И процесс внешнего человека, он неумолимо идет к старению. Но процесс внутреннего человека, Бог говорит, он должен, наоборот, умножаться, увеличиваться, молодеть, возрастать и иметь благословение. И действительно, когда человек живет с Богом, то, да, внешняя жизнь, она, где-то показывает, что ты уже не так молод. Мы вот недавно играли в футбол, и что-то один брат с нашей команды, да, что-то говорит: слушай, пастор, что-то мне уже 40, и я уже не так молод, не так бегу, да. Я говорю: я тоже заметил, где-то уже той выносливости нет. Понимаете, да? Все равно той выносливости уже нет, которая была там в 25, там еще в 30 лет, да. И где-то он рассказывает, что он занимается там с ремонтом, дверь идет. Он говорит: я порой вот там эти двери вставляю, пока что-то делаю, и у меня колени болят. Раньше такого не было, да. Кто постарше скажет: вы вообще еще молодые в свои 40, да. Вот у нас уже спина, у нас еще что-то происходит, да, давление и так далее. Пускай вас Бог благословит, но мы должны внутри обновляться, именно в Духе Божьем во имя Иисуса Христа. Да, внешний человек иногда хромает, ему надо делать СТО, да, станцию техобслуживания заезжать, да, где-то полечиться, где-то проверить свое здоровье, да, но внутренне он должен обновляться и возрастать в вере Иисуса Христа. И это главное в нашей жизни, да, чтобы твой внутренний человек менялся, умножал Бога, Его власть, Его силу. И мы видим, что Иисус действительно ей говорит: если бы ты знала, что дам я тебе. И дальше он говорит такие слова, что ты не будешь жаждать вовек. И знаете, дорогая церковь, когда приходит Дух Святой в наше естество, знаешь, сегодня мне не надо другого Бога. Вы здесь, друзья? Сегодня у меня нет другого варианта, к кому обратиться, как помолиться. Сегодня, кроме Слова Божьего, нет больше никакой книги, которая бы меня заинтересовала так, как заинтересовало Слово Божье. Скажи на это аминь. Сегодня именно молитвенная жизнь или отношения с Духом Святым – это самое интересное состояние, или когда ты пребываешь в Духе Святом, когда ты познаешь Его в тайной комнате, когда ты видишь затем в течение дня, как Дух Святой подтверждает твою веру, как Дух Святой просто сопровождает твою жизнь чудесами и знамениями, да. Реально, бывает, просто подумаешь, и уже Бог воздает. Вот как сегодня свидетельствовал Алексей. Реально Бог, знаете, притча 10:22. Божье благословение обогащает и печали с собой не приносит. И когда Бог благословляет тебя, ты и машинку купишь, и на десятину есть, и еще и на бензин. Аминь? Печали нет. Это реально Божье благословение. И я хочу сказать, что Бог, Он благ. И я вам сегодня сказал, что тема сегодняшней проповеди называется, что для того, чтобы знать Духа Святого, нужно знать Иисуса Христа. И я вам расскажу одну историю. У Иисуса Христа было 12 апостолов. Затем один его предал, да, и был назначен другой апостол. И также в основании, да, после того, когда Иисус вознесся, 12 апостолов остались здесь на земле. Но из 12 апостолов 11 учеников или 11 апостолов умерли мученической смертью. Но был один ученик под названием Иоанн, по имени Иоанн, который был особенным учеником Иисуса Христа. И давайте сейчас прочитаем, какой это был ученик и где он всегда находился. Евангелие от Иоанна, 13 глава. Евангелие от Иоанна,
13 глава. Это ситуация, когда ученики были с Иисусом. Это последнее время было уже Иисуса Христа. Это время, когда собирался уже Иуда его предать, донести на него. И есть одно интересное местописание. Евангелие от Иоанна, 13 глава, 20 стих. Иисус говорит: «Истинно, истинно говорю вам, принимающий того, кого я пошлю, меня принимает, а принимающий меня принимает пославшего меня». Сказав это, Иисус возмутился духом и засвидетельствовал и сказал: «Истинно, истинно говорю вам, что один из вас предаст меня». Тогда ученики озирались друг на друга и недоумевали, о ком он говорит. И 23 стих. Один же из учеников его, которого любил Иисус, возлежал у груди Иисуса. И ему Симон Петр, сделав знак, чтобы спросил, кто это, о котором говорит он. Смотрите, интересная ситуация. 12 учеников, которые были на тот момент возле Иисуса. Но один ученик, это Иоанн, он был где? На груди Иисуса. И интересно, да? Вот мы тоже с вами, братья и сестры, ученики Иисуса Христа. Ну кто-то на груди, а кто-то рядом. И смотри, Петр, который знал Иисуса Христа. Но когда Иисус говорит: истинно, истинно говорю вам, что кто-то есть, кто предаст меня, почему-то Петр говорит: слушай, Иоанн, ты там поближе. Спроси, кто это. Спроси, кто это. Иоанн, ты поближе. Вы здесь, друзья? Иоанн, ты поближе. Иоанн, Иисус себе больше доверяет, чем мне. Иоанн, ты лучше знаешь Иисуса Христа, чем я. Иоанн, ты поближе. И знаете, бывает так в нашей жизни, да? Когда какой-то человек для тебя, допустим, ты его знаешь, не близкие отношения, допустим, есть у тебя какой-то друг, приятель или знакомый, который более в близких отношениях. И порой мы, как это называется, в простом мире, там, по блату, в нашем понимании, да, через кого-то желаем договориться о каких-то наших нуждах. Вы здесь, друзья? Ты поближе. Он тебя лучше знает, он больше тебе доверяет, он больше тебе откроет, и с тобой он будет разговаривать по-другому, нежели со мной. И знаете, Иоанн был на груди у Иисуса Христа. Я вам скажу некоторые вещи. Дорогая церковь, я реально вам говорю, чтобы знать Бога, надо быть на груди Иисуса Христа. Надо быть на груди Иисуса Христа. Не дальше, но именно на груди Иисуса Христа. Почему? Потому что в этом есть особенная привилегия. Что значит быть на груди Иисуса Христа? Другими словами, дорогая церковь, когда мы на груди Иисуса Христа, в Библии написано: Господь открывает тайны боящимся Его. Мы знаем тайны. И мы знаем, что Иоанн спросил. И Иисус ему рассказал, кто повернется против него, кто будет предателем. Он скажет, кто сейчас обмакнет хлеб, да, и вкусит, и это сделал Иуда, и в него вошел сатана. Но что такое быть на груди? Я вам скажу, дорогая церковь, что это благословение. И что значит быть на груди Христа? Первое, дорогие мои, в Писании написано, что Моисей молился Богу лицом к лицу. И, допустим, быть, когда на груди Иисуса Христа, это видеть лицо Христа. Вы здесь, дорогая церковь? Это видеть лицо Христа. К примеру, вы знаете меня. Вы видите мое лицо. Но если я спрошу вас, скажите, сколько на лице у меня есть шрам? 1 или 2 или 3? Вы не знаете, но моя жена знает. Потому что их 2. Я их знаю, потому что это мое лицо. Вы здесь, друзья? Одно там вот здесь на подбородке об стекло порезался, другое это делали операцию там, фурункул или как, да? Но так не видно. Но когда ближе, ты видишь. То есть, и когда мы близко к Богу, мы видим черты Бога, мы понимаем, как выглядит Бог. Вы здесь, дорогая церковь? Поэтому я вас благословляю, чтобы вы были на груди Иисуса Христа. И как Моисей молился, в Писании написано, и Бог разговаривал с Моисеем, как бы кто разговаривал лицом к лицу. Это Исход 33 глава. И там мы читаем, именно когда Моисей был лицом к лицу с Богом, он общался с ним, и Бог его вдохновлял, и Бог его благословил.
Быть лицом к лицу, это значит знать Бога, по-настоящему Бога, значит слышать Бога, видеть Бога, понимать Бога. В Писании написано, Енох ходил перед Богом, был вознесен. То есть знать Бога мы можем на 100% только тогда, когда мы у Него на груди, потому что мы видим лицо Бога. И я тебя благословляю на то, чтобы ты был на груди Иисуса Христа. И первое – это видеть лицо Бога. Второе, что происходит, когда человек находится на груди Иисуса Христа, он обнимает этого Бога, и он понимает, какова мощь Бога, какой Бог, каков его торс, какие плечи, какие руки. Вы здесь, друзья? То есть человек встречается с могуществом Бога, со всемогуществом Бога. В Писании написано, кость его да не сокрушится. Блажен человек, кому открылась мышца Господня. То есть человек начинает переживать власть Бога, силу Бога, потому что наш Бог – это всемогущий Бог. Наш Бог – это сильный Бог. Наш Бог, который сокрушает всякое ярмо, сокрушает всякий грех. И поверь, дорогая церковь, я вам расскажу просто простую истину. Знаешь, что нужно сделать для того, чтобы освободиться от греха? Я тебе скажу, почему люди не могут освободиться от греха? Потому что они не лежат у Иисуса на груди. Потому что когда ты будешь у Него на груди, ты ощутишь эти сильные руки, которые желают тебя освободить и выбросить из твоей жизни всякий грех. Скажи на это аминь. Реально во имя Иисуса Христа. Мы не освободимся. Как я могу освободиться, если я не знаю силища Господа? И как написано, в Ефесянам, как безмерного величия, могущества, силы в нас, верующих, под действием державной силы Его. То есть сила Бога приходит в нас, но ее нужно приобрести через отношения с Господом. Чтобы эта сила сошла на тебя, нужно вцепиться в Господа, нужно быть у Него на груди. Ефесянам 3,16 говорится так. Да даст вам по богатству славы своей. Что даст-то по богатству славы своей? Крепко утвердиться Духом Святым. Его где? Во внутреннем нашем человеке. Во внутреннем нашем человеке. Дорогая моя церковь, когда человек лежит на груди Иисуса Христа, он переживает Духа Святого. Потому что он переживает вот эту силу Духа Святого, мощь Духа Святого, мощь нашего Иисуса Христа. Ты понимаешь, какой Бог авторитетный, какая у Него власть есть, какая у Него сила. И наш Бог реально, Бог исцеления, Бог благословения, Бог веры, Бог действия во имя Иисуса Христа. И второе, что человек приобретает, он приобретает отношение, понимание, какой Бог сильный. И есть еще третье, самое уникальное, наверное, и самое, я бы не сказал главное, все главным является, это когда человек находится на груди у Иисуса Христа, он слышит, как сердце Христа стучится. Вы здесь, друзья? Как сердце Христа стучится. И знаешь, этот стук, он необычайный. Вы знаете, сердце Христа стучит очень уникально. Сердце Христа, оно стучит. Вы знаете вообще, что такое сердце? Сердце – это вообще насос, который, как насос, подает кровь по венам. Вы здесь, друзья? И если сердце остановится, жизнь остановится. Можно прожить без легкого, без почки, без селезенки. Вы здесь, церковь? Без уха, без глаза. Но сердце, оно одно. И если нет сердца, нет жизни. И если сердце бьется, жизнь продолжает пребывать в этом человеке. То есть кровь, она разгоняется, кровь, она летит, кровь, она дает жизнь, потому что кровь, она обогащает наш организм и благословляет его. Но сердце Господа, оно бьется не просто так, я тебе скажу. Когда стучит сердце Господа, в этом стуке Бог говорит, что делать. Каждый стук – это откровение Бога в твою жизнь. Каждый стук – это послание Бога в твою жизнь. Каждое действие Бога, Его сердце – это голос Бога к нам. И я вас благословляю, дорогая церковь, чтобы вы слышали этот стук. Я вам расскажу один пример. Вчера здесь я был, некоторые вопросы, дела делал, и заехал в магазин. Здесь на Красной Горке. Вы знаете, что мы должны служить Богу. И Бог побуждает нас слышать Его голос, как я вам говорил, и Он что-то хочет от нас.
И вчера я заехал, ну и знаете, у меня есть жертва, да, там разная, для Бога, десятина, приношения, целевые на храм, а есть еще жертва нуждающимся. То есть у меня такой конверт подписан, да, в Библии написано, кто дает нищему, то дает взаймы Господу. Или когда человек благотворит бедному, Бог его благословит, также написано в Библии. И эти пожертвования я уже их отдал. Те целевые пожертвования, которые у меня есть, я уже благословил. Ну и как, в своем понимании, где-то, может быть, это законное понимание, да, я уже расстался, я благословил, да. Но вчера, когда я зашел в магазин и там купил кое-что, и выходя из магазина, такие были двери, они так еще приоткрыты, да, и за дверью стояла какая-то такая женщина, знаете, я сильно не обратил внимания на нее, скорее всего, не хотел обратить внимание, потому что не было желания, потому что когда ты видишь таких людей, ты понимаешь, что они просят милостыню. Вот здесь, друзья, да, ну, ты как, я уже многих людей знаю, вот, которым я проповедовал, обычно я таким людям проповедую, и даже что-то могу купить там, что-то посоветовать, да, дать пожертвование, да, то есть милостыню, да. Но когда человек, я вижу, он ничего не делает, потому что Господь говорит, я праведник, не будет протянутой рукой. Вы здесь, друзья, да? По-моему, сегодня даже я прочитал это в Псалме. И Библия, говорит, что праведника жизнь должна поменяться. Если ты в грехе, ты проклятый, ты нуждаешься в финансах, ты проклят. Все, да, и понятно. Но когда тебе говорят, помните, я говорил, как Иисус встретился с этой женщиной, Иисус говорил, я тебе говорю о даре, я тебе говорю о жизни. Если бы ты знал, кто с тобой говорит. Вы здесь, друзья? Если бы ты знал, как Бог хочет изменить твою жизнь. И знаете, и когда я так проходил, и вот она стоит, я даже не стал на нее смотреть, потому что, как я понимаю, сейчас я посмотрю, мне станет что-то как-то жалко, и лучше пройти скорее. Я вышел из магазина, иду. Слышу, Бог говорит. Он говорит, это я стоял. Я иду к машине. Он говорит, ты что, так и пойдешь? Ведь потеряешь благословение. А внутри тебя борьба. Ты же уже пожертвовал. Да уже как-то и вышел. Да уже как-то возвращаться неуместно. Вы здесь, друзья? И знаете, когда я шел к машине, зная вот этого Духа Святого, который говорит, он нежно, спокойно, но четко и понятно. Ты понимаешь, что хочет от тебя Бог. И опять мне Бог говорит, Дух Святой, он говорит, ты упускаешь благословение. Конечно, мы сразу можем считать благословение в материальном, но это не это благословение. Когда мы даем что-то, блаженны дающие, а не просящие. И знаете, я остановился, достал из портмоне просто там купюру и пошел обратно. Иду. И знаете, я был удивлен. Когда я зашел в магазин и подошел, я увидел такую женщину, она невысокого такого роста, в такой шляпке. Знаете, очень интеллигентная, чистенькая такая вся. Но когда я посмотрел в ее глаза, а она в мои, вы знаете, в этих голубых глазах не было дна. В этих глазах не было дна. Потому что в глазах Господа нету дна. Там одна любовь. И вы знаете, я так, даже нечего было сказать, я говорю, дал ей в руки. И она такая, спасибо, я пойду хлеба куплю. Это правда, она очень чистенькая такая, от нее не пахло, ни перегаром, это простая культурная женщина, да. Я даже не знаю, может быть, это и правда Иисус, и вот на этот момент вот он там стоял. Вы здесь, друзья? Но самое удивительное, с чем я встретился, это с такими глазами, которые, наверное, больше нигде не увидишь.
Потому что Иисуса глаза дорогого стоят. Вот здесь, дорогая церковь, Иисуса глаза дорогого стоят. И вот это и есть ритм сердца Бога. Вот это и есть самое ценное, что мы можем приобрести в этой жизни. Это слышать толчок Бога в твою жизнь. И много званых, но мало избранных. Аминь. Я вас благословляю, дорогая церковь, чтобы вы знали Христа. Потому что знать Христа – это напрямую знать Духа Божьего. Это знать Духа Святого, который, вот то, что стучит в сердце Бога, это стучится в твоей жизни. То, что хочет Бог, приходит понимание к тебе. То, что желает Бог, к тебе приходит такое желание. И знаете, в Иоанна 5:39 Иисус сказал: исследуйте Писания. Вы думаете через них иметь жизнь вечную? А они, говорит, все свидетельствуют обо мне. Действительно, наш Бог, Дух Святой, это Слово Божье, которое говорит о Нем, о Иисусе. И я бы желал, чтобы мы, действительно были у Иисуса на груди. Дорогая церковь, это самое главное. Самое главное, что есть в твоей жизни, это отношения с Господом. Вы знаете, я просто еще раз вас благословляю на то, чтобы вы отделяли для Бога свое время. С утра. Совет мой, лучше это делать утром. То есть ежедневно. Молитвенная жизнь. Жизнь Слова Божьего, да, то есть изучение Писания, да. И вы будете приобретать жизнь Господа. Знаете, не всегда это ярко, знаете, не всегда это так прям вот жажда какая-то. Я думаю, вообще с утра вставать пораньше никому не хочется. Вы здесь, дорогая церковь? Читать Библию? Правда не хочется. Вот один брат сегодня говорит: пастор, как Библию беру, сразу какие-то мысли лезут в голову. А еще есть другая поговорка: хочешь уснуть, возьми Библию на ночь. Сразу спокойной ночи, малыши. Хочешь не уснуть, включи телевизор. Да? Сразу интересно. И это есть наша плоть, которая желает противному духу, а дух противному плоти. И они друг другу противятся. И вот именно сердце Бога, да, сердце Бога, оно говорит нам, как Бог благословляет, как Бог дает, чего Бог желает от нас. Важно не пропустить. И действительно, это дорогого стоит. И если посмотреть на нашу жизнь, то у нас есть два свидетельства. Одно, когда мы слышали голос Бога и поступали, как говорит Господь. И что после этого Бог нам давал. Другая часть нашей жизни, это осталось тайной. Что Бог желал нам дать, но мы не получили. Потому что не исполнили тот стуг, то желание Бога, которое Бог желал для нас. И знаете, я могу рассказывать только тогда или свидетельствовать то, что я пережил. А есть и другая сторона медали. Когда ты просто проигнорировал, поленился и так далее, да? И ты упустил этот момент, ты упустил. Я мог, знаете, также, продолжая идти вот в эту машину, сесть в нее и поехать, и проигнорировать, потом сказать: да, это просто мои мысли, даже Бог, если твои, ничего страшного, да? У меня другие дела есть. Но вот именно вот эта встреча с Иисусом Христом, а вообще я ее вчера трижды пережил, она меня вдохновляет. Вот здесь, друзья, она реально вдохновляет, потому что есть еще был один момент такого близкого присутствия Божьего в моей жизни, и еще это было с утра. А именно с утра, знаете, когда ты имеешь отношения с Богом, там все и решается вообще. Там пишется сценарий твоего дня. Вы здесь, друзья? С утра пишется сценарий твоего дня. Бог посылает слово в твою жизнь. Бог посылает понимание. Вообще, когда человек приближается к Богу своим сердцем через Писание, через молитвенную жизнь, знаешь, что происходит? Я говорю на личном опыте, я понимаю, какой я грешник. Чем ближе к Богу, тем больше ты понимаешь, какие бревна есть в твоей жизни, которые нужно искоренять, просить у Бога освобождения. Да? И я вам расскажу такой пример. Это было на этой неделе. Я тоже молился с утра. И молился уже там, третий час был молитвы моей. И вот молился, и у меня в этот день была запланирована встреча с одним
пастором, да, это мой друг Константин Цветков, он здесь как раз преподавал в семинарии. Я такой думаю, встречусь с ним, там пообщаюсь, и там такая мысль одна у меня есть, как свидетельство одной из личной жизни, думаю, ему расскажу. И знаешь, так я в молитве об этом, как раз сегодня Константином встречу, ему расскажу. И вдруг в этот момент, знаете, просто Бог как прошил меня. Просто Бог как прошил мои мозги, вообще, он говорит, слушай, ты о чем думаешь? Вообще для тебя, я для тебя, это просто засвидетельствовать, как я благ. И дальше он мне вспомнил этот псалом, это, по-моему, не 19, псалом в начале, где-то до 20-го псалма есть такой псалом, где Давид молился, он говорит, Господи, удали от меня людей, которых удел только в этой жизни. А в Коринфянах написано, кто только в этой жизни надеется на Иисуса Христа, тот несчастнее всех людей. И реально Бог мне говорит, слушай, ты такой несчастный. По сей день для тебя привилегии или приоритеты – это то, что я тебя благословляю на земле. Это то, что я для тебя даю здесь, на земле. И знаешь, в этот момент так стало стыдно. И вообще за свою сущность, за то, что как ты думаешь, как ты мыслишь, что тебе вообще интересно в молитве. Это не то, как сказать, как ты с Богом встретился лицом к лицу, а то, как Бог благ и дает какие-то благословения. И в этот момент эти местописания просто, они прилетели через мое сердце, потому что это Писание Слова Божьего. И просто они оживают сразу в тебе. И Бог говорит, что как должно быть твое сердце, о чем оно должно думать, и как оно должно рассуждать и мыслить. И приходит покаяние, приходит опять это сокрушение, говоришь, Господи, какой я несовершенный. И тогда знаете, что происходит? Бог, Он благ. Он приходит своей любовью, Он приходит своим благословенным присутствием, милостью. И я бы хотел, церковь, чтобы мы знали такого Бога. Хочешь знать Духа Святого, будь на груди Иисуса Христа. Ты будешь видеть лицо Бога. И я вам расскажу, давайте в заключение откроем 1 Иоанна, послание Иоанна, 1 Иоанна. И я вам расскажу, как мы думаем о Боге и что происходит, когда мы начинаем Его познавать. Простой очень пример. Я читал одну книгу, один пастор пишет. Он пишет эту книгу об отношениях с Богом, и он приводит такой пример. Он говорит, у меня в церкви много людей, служителей есть. Но говорит, кто меня не знает близко, то его анализ обо мне может быть такой, что, возможно, я гордый, жадный, строгий, и так далее. Вы здесь, друзья? То есть, когда мы человека не знаем близко, мы иногда, знаете, как в той поговорке, встречаем по одежке, провожаем по уму, да? И мы иногда, возможно, оцениваем человека по его какому-то внешнему виду, то ли нам дьявол это намотал, то ли это просто наше предубеждение, да? И так далее. И мы, возможно, смотрим на человека и думаем, да он, наверное, гордый, он, возможно, жадный, он, возможно, властный какой-то, или так далее, или строгий. Но когда... И ты так будешь думать о нем всегда, пока ты с ним не познакомишься лично. Вы здесь церковь? Точно так же, знаете, Бог. Ты думаешь, что Бог это строгий, только наказывающий Бог, потому что ты не знаешь Его лично. Но именно 1 Иоанна, 4 глава нам говорит, что делает Бог, когда ты знаешь Его лично. И давайте прочитаем 16 стих. «И мы познали любовь, которую имеет к нам Бог, и уверовали в нее. Бог есть любовь, и пребывающий в любви пребывает в Боге, и Бог в нем. Любовь до того совершенства достигает нас, что мы имеем дерзновение в день суда, потому что поступаем в мире всем, как Он. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение, боящийся несовершенен в любви. Будем любить Его, потому что Он прежде возлюбил нас». И знаете, пастор в этой книге, он пишет, он говорит, знаете, в церкви моей есть много людей, которые служат вместе со мной, но с кем-то у меня есть близкие отношения, мы друзья, а с кем-то нет. И он говорит, и причина в этом не во мне. Просто кто-то интересоваться стал больше обо мне, приглашать меня в гости. И тем самым у нас через это завязалась дружба. А кто-то по-прежнему, он здоровается со мной, он работает со мной в одном учреждении, то есть именно в церкви, да. Мы на одних планерках пребываем, разговариваем, да, одни и те же лидерские, но близко, вот мою внутреннюю жизнь человек не знает, потому что мы не знакомы близко. И, дорогая церковь, такой же пример о Иисусе Христе. Иисуса Христа надо знать близко.
Тогда ты познаешь любовь, потому что Его любовь, она изгоняет страх. А боящийся несовершенен в любви. И я хочу в заключение сказать, что мы можем оказаться на груди Иисуса Христа через принятие Его безусловной любви. Бог любит тебя просто так. Прими эту любовь во имя Иисуса Христа. Второе, через что мы можем пребывать на Его груди. Именно как блудный сын. Все равно возвращайся. Что бы ни происходило в твоей жизни, знай, что Божья любовь тебя ждет. Ничто, ни глубина, ни высота, ни ангелы, ничто не отлучит нас от любви Христовой. Знай, дорогой мой брат и сестра, что Бог очень любит тебя. И Он все сделал для того, чтобы ты возвратился в Его дом. Что бы ни произошло в твоей жизни, в какой бы ты Египет ни пошел, как бы ты ни отошел от Бога, Божья любовь, она всегда ждет. Божья любовь, она всегда ожидает человека, потому что Бог есть любовь. И действительно, это два основных. Что первое, мы должны знать, что Бог есть любовь. И даже если мы отошли, все равно Бог, любовь нас ждет и приглашает к себе, чтобы мы были у Него на груди. Я вас благословляю, дорогие мои. И хочу в заключение сказать, что действительно, когда человек знает Христа, он знает Духа Божьего. Это как нитка с иголкой. Потому что Дух Божий, да, это есть Христос. И Дух Святой – это личность, которая пришла на эту землю, но если посмотреть сегодня, Дух Святой, да, это Бог, который сопровождает свою церковь чудесами и знамениями. Это описано в 1 Коринфянам 12 главе. Там написано, что когда придет Дух Святой, там написано так. И дары различные, но Господь один и тот же. И действия различные, но Господь один и тот же. И все производит один и тот же Дух. И там описано 9 даров основных. Это дар знания, дар веры, дар исцеления, дар чудотворения и дар говорения языков. И наша церковь называется христиане веры евангельской, в скобках так называется, пятидесятники. Что значит пятидесятники? Пятидесятники – это значит церковь, которая крещена в Духа Святого. И естественно, человек, который приходит в такую церковь, он слышит одно из знамений, которое написано в Библии, это говорение иными языками. И я вас благословляю на то, чтобы вы каждый имел этот дар. Потому что в 1 Коринфянам апостол Павел говорит в 2 главе, в 4 стихе, что когда я говорю на языках, 14:4, я назидаюсь. Аминь. Я назидаюсь. И именно еще, знаете, говорение языков позволяет нам пребывать долго в молитве. Скажи на это аминь. То есть говорение языков позволяет нам пребывать долго в молитве. И иной язык – это благословенное присутствие или подтверждение Духа Святого в твою жизнь. Также в Библии написано, что иной язык, да, и дает нам силу молиться. Иной язык подкрепляет нас в немощах наших, когда мы не знаем, о чем или как молиться Духом Божьим во имя Иисуса Христа. И я вас благословляю, церковь, на то, чтобы вы понимали, когда вы приходите в церковь, это место дома молитвы, скажи на это аминь. Здесь надо молиться во имя Иисуса Христа, не рассматривать, кто как накрасился, кто во что оделся там, не присматривать себе жену или невесту. Вы здесь, друзья, братья и сестры? А надо молиться во имя Иисуса Христа. И когда идет прославление, ты должен просто как машина, которая завелась, и всегда на прогреве. Когда ты вообще домой приходишь, ты должен уметь молиться в тайной комнате. Когда ты читаешь Слово Божье, ты должен молиться, чтобы Бог открыл тебе Слово Свое Духом Божьим во имя Иисуса Христа. Когда ты что-то собираешься делать, ты должен молиться во имя Иисуса Христа. То есть молитва – это инструмент, это ключ к успеху. И человек, который молится, знаете, он живет по-другому. Человек, который молится, я приведу такой пример. Вы видели вот печь? Зимой ее топят, и мухи, они не приземляются на печь. Но когда летом она не топится, еще и бывает газеткой покроет, так, знаете, на летнее время, то мухи там всегда, как говорится, аэродром. Точно так же в нас. Когда Иоанн крестил Иисуса Христа, в Библии написано, сошел на него Дух Святой в виде голубя. И до этого еще Иоанн говорил, идет сильнейший меня, который будет крестить вас Духом Святым и огнем. Духом Святым и огнем. И, дорогой мой брат и сестра, я тебе скажу, твой характер сгорит только в огне Духа Святого. Твоя реакция на какие-то ситуации сегодня, она постоянно тебя запинает, потому что нету огня Духа Святого в твоей жизни. Сегодня ты впадаешь в депрессию, потому что нету огня Духа Святого в твоей жизни. Скажи на это да.
Сегодня ты постоянно ропчешь, и твои уста как помойка. Потому что нету там Духа Святого. Потому что где Дух Святой, там сила, там святость, там мощь Бога, там любовь Бога во имя Иисуса Христа. И я вас благословляю на то, чтобы вы знали Духа Святого и Его огонь. Более того, хочу еще церковь вас предупредить, Дух Святой будет людей иногда очень рано. Иногда в ночь Он побуждает тебя молиться, и поверь, не пропусти свою электричку. Сядь на нее, и ты уедешь в Царство Божье. Вы здесь, друзья? Дух Святой, Он побуждает читать Слово Божье. Дух Святой побуждает молиться. Дух Святой побуждает делать добрые дела. Дух Святой побуждает каяться. Дух Святой побуждает нас заглянуть в наше сердце. И вообще, и когда в 1 Коринфянам 13 главе говорится о любви, то написано очень просто. Любовь никогда не перестает. Знаете, плоды, они постоянно будут умножаться в нашей жизни, потому что любовь приносит благословенный плод. Это мир, это кротость, это воздержание, это владение собой. И я вас благословляю, дорогая церковь, я вас уверяю, вы знаете, вот если мне не знать Бога, это караул. Я точно знаю себя. Вообще я очень человек эмоциональный и такой как бы динамичный. И я знаю, что вот со мной только надо, меня только можно, как говорится, битой остановить. Я в плане того, что, я не такой как бы, мне надо вот все напролом. Я когда грешил, то напролом. Вы понимаете, я успокоиться не мог, я спать не мог, чтобы вот пока я не делаю то, что мне надо сделать. Понимаете меня, о чем я говорю? Но именно вот понимая вот Бога, я понял, знаешь, одно, что меня может обуздать, это близкие отношения с Богом. Вы здесь, друзья? Только отношения с Богом могут нас обуздать и одеть этот намордник на наши уста, чтобы мы не покусали кого. Вы здесь, друзья? Одеть этот строгий ошейник, чтобы не убежали на территорию дьявола. Вы здесь, друзья? И этот поводок Иисуса Христа, который говорит: ко мне, Мухтар. Аминь. Но когда такой человек приобретает отношения с Богом, это становится сильное оружие против царства дьявола. Вы здесь, друзья? Только отношения с Богом человека энергичного смиряет, человека неуверенного, наоборот, вдохновляет. Вы здесь, друзья? Это отношения с Богом. Моисей тоже боялся выводить израильский народ. И пытался все как-то уйти с этой должности. Но Бог все равно все усмотрел, и он вывел. Аминь. Он был кроткий, и в Писании написано, он был кратчайший человек на земле. И был наоборот Аарон такой, он говорит: Аарон у тебя брат, он харизмат, он договорится. Он будет говорить. И эти харизматы, они обычно бунтуют. Помните, потом они с Мариам бунтанули против Моисея. И Бог их так немножко предупредил. И Бог хорошо, что нас предупреждает. Аминь. Наказывает. Это все делает Господь. И, дорогая церковь, я вас благословляю на то, чтобы вы были на груди у Иисуса Христа. Там вы будете утешаться, там вы правда будете исцеляться. Только на груди Его. Я не хочу, чтобы мы были как Петр, который у Иоанна спрашивает, что скажет Иисус. Вы здесь, друзья? Я хочу, чтобы мы стали как Иоанн, который находится на груди Иисуса, видит Его лицо, обнимает Его мощь и слышит ритм этого сердца, которое вдохновляет нас, что нам делать дальше. Аминь. Прославление можно подняться.